Всем доброе утро! 12 часов для меня утро. Сегодня суббота. И сейчас жду Витю. Он сегодня работает. Я отдыхаю. И сейчас мы хотим на обед съездить в кафешку, где очень вкусный салат «Цезарь». Просто я не думала, что такие вкусные «Цезари» бывают. И я надеюсь, он не ухудшился. Вот, и сейчас я жду Витю. Он подъедет, заберет меня. Да. Вот видите, я собралась. Кофточку одела подходящую. Да, подходящее название, вкусняшки. Но я не знаю, там еще как бы вкусная пицца. Но не факт, не знаю. Там, если Витя проголодается, возьмем. Может быть, вечером пойдем погуляем. Погода у нас, кстати, хорошая. Сейчас потемнее сделаю. Вот видите, светлое небо. И такой ветерок прохладный. Во, хоть живая какая-то. Жду Витю. Не знаю, он сказал, может задержится. Смотрите мои обновления. Это чехол для камеры. Он розовый. И он такой, знаете, поближе. Во. Он как бы и матовый, и такой скользящий. Ну, на ощупь очень приятно. Но камера стала с ним погабаритнее. Такая прям аж в руке чувствуется. Так, я уже вышла. А, вон едет. Все, короче, у нас тепло. Я так вот даже расстегнуто иду, чтобы не париться. Все. Мы заказали пиццу. И сейчас ходим, снимем денежку. Мы взяли пиццу с морскими дарами. И она с мидиями, креветками, кальмарами и оливки. Это все сыр и кола. Да. Приятного аппетита. Ты же сказал, начинка была вкусная. Ну, в целом, начинка, конечно, 4 с плюсом. Тесто единица. Все, сейчас пришли на распродажу, лазим. Ешь, пей, жуй, Орбит. Тут Чеши, Костя. походу 2 штучки. Это так мило. 5 рублей стоит 2 подушечки жвачки. Ну, это очень вкусный Орбит, там написано было. Очень вкусный? Да. Это где, на ценнике было написано? Нет, на бумажечке. Ну да. А на самой жвачке не написано. Так. Я уже дома. И уже сейчас загружаю программу. Буду редактировать видео. Наверное, весь день до Витиного прихода. Так что сегодня вот такой вот монтажный день, что ли. Да, все, объелась. Думаю, до прихода Вити тоже точно не буду кушать. Все, сажусь монтировать
Давно уже пора. Да. Витюша нашел себе друга. У нас тут в поселке вот наш и вот этот. Все, пошла. Так, фокус. В общем, мы таки решились пойти погулять. Автобус там? Нет. Да, они идут за мной там. Тише бежит за мной. Так, ну, вот посмотрите, какой закат. Вот они. Витюша. Что делает Витюша? О, сейчас побежит за мной. А мне этого не надо. Вот тот кот кричит, не уходи. Смотрите, какой закат. Угу. Так, тут кто-то... Нет, не подходи. Вот это мы любим, вот это мы любим. Ой, как хорошо, Витюша, да? Как же хорошо. Угу. Ага, бежит к нам. Что такое? Что такое, Витюша? Что случилось? Да что случилось такое? Да божечки ты мой. Да божечки. Да божечки, что там случилось-то такое? Господи, ребеночек плачет. Ой, и валяться, не? О, да, да. Ой, как хорошо. Ой, как хорошо. Ой, шикарно. Шикарно. Что там? Кто там идет? Объясните, что там происходит, пожалуйста. 2 минуты до автобуса. 2 минуты до автобуса. Макота 2 минуты. Найдите охотника. Да. Какую-то нору там нашел. Там мышек ловят. Да. Короче, мы все-таки решили выйти погулять, потому что нам поступило предложение не... Перекрестка, да? Да, не просто погулять, а с костром и сосисочками. Ну как такое можно предложение не принять? Вот, Витя подъехал и уже... Вот-вот. Авто-то он уже едет, господи. Все, побежали. Сейчас нас должны встретить. Рядом. Вон, стоят. Здрасте. Здорово, я думал, кто третий. Здорово. Идем куда? Поздравляю с новой курткой. А то там стереотип. Что, мы вынесем сегодня в сарай? Да чем мы не можем дозвониться вообще никак? Так мы ж в твоем огороде хотели. Ну, Петросян, да, там одна скамейка такая. Ну погнали, тогда что стоять? Со всеми встретились. И сейчас идем к Петросяну. И там вот как раз будет, надеемся, что будет дворчик, где можно будет устроить костерчик, посидеть там. Но это, конечно, не 100%, но мы очень надеемся. Потому что уже все настроены. Там как огорожденный маленький огород и со скамейками. Вообще шикарно. Так что
Коню, вот. Надеемся, что получится. Мы пришли. Вот с Рябой, с Италией.